Щодня впродовж 50 років історичний одеський годинник грає мелодію гімну південного міста. І кожен корінний одесит знає, що цією піснею, а мой город родной» починалась остання оперета радянського композитора Ісаака Дунаєвського Біле Акаце. Оперета про життя китобоїв, про долю людей, що за популярністю в Радянському Союзі прирівнювалися до космонавтів. Адже саме вони годували цілу країну. Вперше радянська китобойна флотилія з гучною назвою Слава вийшла в море в кінці 40-х років минулого сторіччя. І майже одразу після її створення стало питання нестачі кадрів. Бо, хоча високий заробіток і вабив тисячі людей з усієї країни, та знайти справжніх спеціалістів було неможливо. Саме тому 1954 року було засноване одеське морехідне училище рибної промисловості. Училище было основано 3 марта 1954 года по постановлению Кабинета министров СССР. Первые годы своего существования училище, естественно, было очень еще неблагоустроено. И благодаря руководству и командованию училища и силами курсанта были достроены экипажи, столовая, создавали все необходимые условия для нормальной учебы и прохождения практики будущих моряков. В те времена спрос на рыбаков был очень большой. Разбивался китобойный флот. Он был без специалистов. И на основании этого в Советском Союзе были созданы мореходные училища рыбной промышленности, в том числе и Одесское мореходное училище. Мы отпраздновали в этом году 55 лет со дня училища, образования училища, и подсчитали количество выпускников. Их окончило 13 800 человек. Естественно, в училище произошли большие изменения в лучшую сторону. Училище набирает свой рейтинг. Оно известно как в Советском Союзе, так и по всей Украине. Мы можем сказать только одно, что ни одно училище не может сказать, что у него имеются две грамоты кабинета министров. Мы являемся такими награжденными от Кабмина. Мы являемся членами ассоциации лондонских моряков. Также мы сертифицированы по ИСА-9001 по системе качества. У нас много других наград. Среди сотрудников тоже у нас имеется 4 заслуженных противника Украины, 2 награжденных орденами имени княгини Ольги. І достатньо велике количество преподавателей у нас имеет кандидатську степінь. І, хоча останні постріли гарпунерів радянської флотилії вже давно відлунали, та одеське морехідне училище рибної промисловості так добре зарекомендувало себе, що попит на його випускників з часом лише зростає. Протягом десятиліть слава про його надійність розійшлась по всьому світу, а випускники зміцнили команди мореплавців під флагами найпотужніших морських держав. Нині ж училище пишається кожним із своїх учнів, які після отримання диплому не лише підкорили водну стихію, а й стали господарями власного життя. Серед наших випускників іміються герої соціалістичного труда, які зараз займають багато руководящих пости в управліннях. за границей работают. Училища заканчивали также граждане из других государств, из 12 государств. Из Гвинея Бесау выпускник наш стал министром рыбного хозяйства страны. Письма приходят с благодарностью от египтян, от иракцев за то, что они закончили Одесское мореходное училище и возглавляют флот рыбной промышленности своих стран обучение иностранцев как раз выпало на то время, когда было такое мощное государство, как Советский Союз. И это за 5 или за 6 лет их закончил где-то человек 160. Что касается ближнего зарубежья, то у нас учатся дети это России, Молдавии и Казахстана. На сегодняшний день мы получаем от фирм только положительные отзывы. Сам тот факт, что за свое существование училище не имеет одного случая аварийности на судах, говорит уже сам за себя. Так колышние кадеты никогда не забывают про родную «Альма-Матер». Адже за роки навчання юні хлопчаки дорослішають. В стінах училища вони пізнають ази майбутньої професії, починають розуміти тонкощі морського життя та дорослішають на очах своїх викладачів, які дуже часто навчають не самим наукам, а й передають власний життєвий досвід. До речі, деякі педагоги і самі подоросліші в училищі, як, наприклад, Раїса Федятіна. Зараз вона має 40-річний досвід. стала заслуженным противником освіти, отримала десятки грамот, и сегодня она теплотою згадує про свои первые дни в училище. Я попала в училище элементарно, закончила, учи... закончила Одесский, Одесский университет имени Мечникова, и сразу со студенческой скамьи пришла сюда работать математиком. Молоденькая девочка, следом ребята часто кричали «девушка, девушка, подождите», а завтра сделал замечание «это не девушка, это преподаватель». Ну ничего. У меня были студенты, курсанты, которые были на 2, на 3, на 5 лет старше меня. Мы тогда после армии брали ребят. Ничего, мы находили общий язык и было взаимное уважение у нас. Встречаются ребята, которые учились у меня и 20, и 30 лет тому назад. И они уже заканчивали высшее учебное заведение. И некоторые из них занимают даже очень высокие должности. И, как правило, все ребята очень довольны. Даже те, которые не плавают, они удачно устраиваются на берегу, воспитывают детей. учится дальше и в общем-то с большой теплотой вспоминает о нашем училище. Кстати, у меня ни одного года нет, который был бы для меня неудачным. У меня всегда с моими воспитанниками складываются очень хорошие отношения. З не меншою теплотою Раїса Петятіна говорить і про нинішніх студентів, на плечі яких вже зі студентської лави лягає неабияке навантаження. Та молодь завжди залишається молоддю, впевнено досвідчений викладач. В принципе молодежь из поколения в поколение одинакова. Так в середньому по качествам своїм, по моральним, по нравственним качествам. хороші ребята. Я не віжу такої, у нас любить ругати. От такая, така, така. ні, у нас хороші ребята. А от вимоги до студентів щодня зростають пропорційно до впровадження нових технологій. А разом з тим зросли і вимоги до учбових закладів, адже навчитися запускати холодильну установу чи ремонтувати двигун в теорії неможливо. Тому найбільшу увагу в училищі приділяють практичним заняттям. Зараз майбутні мореплавці, як конструктор, збирають та розбирають по запчастинах двигун, прокладають курс в полоціях, а в одній із найсучасніших лабораторій проходять практичні заняття. До речі, сама ця лабораторія була створена руками колишніх випускників Одеського морехідного училища рибної промисловості. Ми зараз в даний момент знаходимося в аудиторії. холодильно-компрессорных машин и установок. Гордость нашего отделения – это аудитория. Она соответствует всем, даже, может, выше стандартам высших учебных заведений. Курсанты э, в данной аудитории отрабатывают навыки пуска остановки холодильной установки э, в режиме компьютера. Но все условия приближены, как боевым, как на судне. Э, обратите внимание, у нас находится судовой Стенд Мнемосхема Суператлантика, Рыболовецкого судна, Суператлантика, вот, которая применяется в данный момент на судах типа Суператлантик и БАТ-М. И вот здесь уже курсанты уже учатся, чтобы придя на судно знать, как запустить и остановить холодильную установку. И все это связано у нас с, с плазменным телевизором, пожалуйста, преподаватель может наблюдать за их ошибками, их и успешным запуском и остановкой. Еще у нас есть программа работы проведенной установки. И, соответственно, изучают на компрессорах, которые здесь стоят, устройство компрессоров, устройство конденсатора ну и тому подобное. Материальную часть компрессоров. Как практика показывает, если взять карту бывшего Советского Союза, любой город, портовый, где есть рыболовный флот, там везде можно найти. Нашого спеціаліста різміханіка. Та випускниками училища стали не лише юні хлопчики. Подекуди до Одеського морехідного училища рибни промисловості поступають і досвідчені мореплавці. Однак, на заочне відділення. Після підвищення кваліфікації разом з дипломом вони одержують і нові можливості.